Доброе утро! Сейчас около 7 часов утра. Мы с Дашкой на утренней прогулке. Идем по немецкой деревне, вышли к реке. А здесь такой красивый берег, первоцветы. Они давно уже цветут, но сейчас распустились все прям в полную меру. Такие большие кусты и на самом берегу. И желтые цветы, первоцветы, такие в наших изюмских лесах всегда цвели. Мы с Дашкой тоже ранней весной ходили, любовались. Вот здесь русло небольшое, течение хорошее, да и глубокая здесь река. Я уже показывала и рассказывала и в крупных городах Германии, и в небольших городах, и в деревнях. Везде можно встретить реки, да и не одну порой, и не один мост еще через эту реку. И у нас в Минграуде тоже есть мост через эту реку, и не один тоже идем, наслаждаемся свежим воздухом. Я обожаю такую погоду и дождик, и после дождя время. Птицы чирикают, просто заливаются. Красота! И тихо, собачников никого нет, мы с Дашкой пока одни. И знаете, что я узнала? Вот, что согласно Федеральному закону а, об охране окружающей среды в Германии в период с 1 марта по 30 сентября по всей стране нельзя а, вырубать деревья, а, обрезать деревья, радикально стричь кусты, живые изгороди, чтобы не навредить птицам и мелким животным, которые могут в них находиться. Вот нас поприветствовала и курочка, и петушок, и гуси с нами поздоровались. Мы идем привычной дороге, они нас уже знают, и мы их знаем. Ну, что сказать, немецкая деревня, и немецкая деревня, как в любой деревне, здесь есть и куры, и утки, и индюков мы видели, и козочек, и овечек. В общем, все как в самой настоящей деревне. А мы с Дашкой переходим трассу и идем уже по направлению к своему дому. И вот видите на асфальте ярко-желтого цвета следы от сапожек от обуви детской. Это говорит о том, что через дорогу школа находится и чтобы водители велосипедисты были внимательнее. Но ну, я так понимаю. И вот на углу. Снова первоцветы фиолетовые, такие красивые, яркое фиолетовое пятно. Но кому цветы, а Дашка увидела кошку. Кошка увидела и тянет меня, тянет, прям не дает даже цветы снять. Даш, как будто дома у нас кошки нету. Ой, так тут даже еще две кошки. Конечно, свои уже скажи, поднадоели. Хочется уже и за другими кошками побегать. А мы по этой улице выходим как раз в поля, по которым гуляем. Мы сделали сегодня с Дашей хороший такой круг. Погода хорошая. Мне нравится погода. И дождливая, и после дождя. Он видно, капельки дождя. Это вот рапс. Вот таким мы рапс увидели год назад. Первый раз. Да, вот уже год. Уже год, как мы в Германии. А сейчас утро утро. Пасмурно еще, наверное, еще будет дождик. И вот где-то, где-то там на горизонте солнышко всходит. Он там видно такое восход солнца. И вот такие просторы. Перед нами озимые зашли. То было поле, там рабс посажен. И вот на горизонте леса, поля, а слева горы. Горы и ветряные электростанции. Сейчас это пасмурно, их просто не видно. И вот такое шикарное, красивое небо. Пусть и хмурое, пусть и дождливое, но красивое. А здесь мы увидели и нарциссы. Сейчас покажу поближе. Да что-то что-то решила пройти вперед. Нам бы уже домой надо возвращаться. Да, вот эти кусты нарциссов. Видео было снято пораньше чуть-чуть. Сейчас эти нарциссы расцвели. Да такие они красивые, махровые, ярко-желтого цвета. Просто желтые кусты стоят. Сейчас ходим с Дашкой и любуемся. Да и не только здесь нарциссы расцвели а по всему Мингороды, по всему Дудрштату, очень красивый весенний город. А мы уже пришли к своему дому, вот эта церковь, которая напротив нашего дома, пол восьмого утра, и вот здесь еще цветы бадан. Посмотрите, какие зеленые листья, вот они такими зелеными круглогодично, и под снегом они такие же зеленые, сочные и цветы, ну цветы, конечно, зимой не цветут, вот цветы уже сейчас распустились. Вот время полвосьмого утра, пришли до дождика, успели прогуляться и увидели вот здесь перед домом миниатюрные нарциссы и гиацинты. Я видела маленькие нарциссы, но это просто, просто очень миниатюрные, сантиметров 10 всего. Вот такая красота. Весна, весна. Всем всего доброго, хорошего настроения, доброго здоровья. А мы вам с Дашкой говорим пока. thank you